Здравствуйте! В эфире передача «Точка зрения» и тема нашего разговора – Гагаузия в предвыборный период. И гости в студии. Мария Ивановна Кузнецова, член Совета ветеранов войны и труда Камрадского района. Здравствуйте! Здравствуйте! И Заярная Ольга Харлампьевна, член старейшин города Камрад. Здравствуйте! Рада видеть вас в нашей студии. Скажите, с чем вы пришли сегодня к нам, что вас так беспокоит? Вы знаете, нас беспокоит, если так выразиться, очень грязные идет у нас выборы. И очень люди возмущены до предела с такими нетактичными поведениями к избирателям наших кандидатов в депутаты Башкана. И просто мы не хотим быть в стороне. Мы уже в годах, и нас беспокоит будущее наших внуков, наших детей, да и наша старость нас беспокоит. И поэтому мы пришли к вам высказаться свое мнение. Очень правильно. Ольга Харлампьевна, что вас беспокоит? Точно так же. Я тоже, получая так много всевозможной литературы, газеты разные. То есть активная предвыборная кампания, да. Те кандидаты, которые имеют достоинство, они не поливают грязью других. Они только рассказывают о своей деятельности. Но большинство все-таки ведут себя некорректно, мягко говоря, не тактично. Появляются разные инсинуации, сплетни, предположения. И человек, читая эту прессу, он теряется, он начинает сомневаться и считает, что все жулики, все шарлатаны. А надо уметь видеть, анализировать правильно, кто есть кто. Ведь, живя в этом городе, они видят, кто старается, кто делает много для этого города. Спасибо. Скажем, выборы в самом разгаре, да, у нас кандидатов 11. По-моему, такой предвыборной кампании у нас еще не было в Гагаузии. Вот как вы оцениваете эту ситуацию? Я оцениваю очень плохо, что Народное собрание принял такой закон, что можно набрать 1500 голосов и баллотироваться уже в кандидаты Башкана. Это, мне кажется, неправильно, потому что люди просто вот в этой простеньках путаются, когда идут на участок, уже когда подходит к кабине. И, во-вторых, попадают очень такие люди, которые очень мало, и можно сказать, не то, что мало, вообще ничего не сделали для Гагаузии. Вот это плохо. Вы что скажете? Точно так же поддерживаю. Во-первых, это немножко несерьезно. И таким образом могут на следующие выборы и еще большее количество кандидатов предъявить желание. И не продумав, смогут ли они справиться, все-таки это не сладкий кусок пирога, это очень ответственная работа. Тебе придется отчитываться перед людьми, чтобы люди потом твое имя вспоминали с благодарностью, но не с презрением, не с негодованием. Мне кажется, человек должен иметь достоинство, чтобы не попадать в просак. Все ли смогут руководить Гагаузией, да? Да, если они берут на себя такую ответственность, смогут ли они сделать что-либо доброе? Вот пусть о кандидатах что вам известно? Что вы знаете? 11 кандидатов у нас. Я вам скажу, что я лично всех кандидатов даже не знаю. Но я хочу сказать то, что кандидаты, например, я знаю Кройтора. Он очень мало был на этой должности. Я знаю только то, что сколько он был в своей должности, он успел. Что он успел делать? Он успел продать недостроенное здание Дом пионеров, который у нас было продано в Феноса за маленькие деньги, и построил туалет около Дома культуры. Вот что я только его помню, его деятельность. И как он сейчас говорит, что его заставили, чтобы он подал в отставку. Скажите, нужен нам такой Башкан, который будет таким трусом, так если, пусть простят меня, если я неправильно выражаюсь, что он будет бояться, что его заставили, его опять сейчас заставят, он опять уйдет.
И еще у меня большая просьба к господину Кроитору. Если он меня услышит или кто услышит, чтобы ему передали. Он сказал, что коммунисты его отправили в ссылку в Швейцарию. Я очень прошу его, чтобы он меня отправил в эту ссылку в Швейцарию последние хоть свои годы, чтобы я прожила достойно, и чтобы я получила ту пенсию, 4-ю часть, которую он получал заработную плату там. Сейчас я хочу говорить насчет Анастасова. Я не знаю, если это тот же Анастасов, но мне сказали, что это тот же, который приватизировал за очень маленькие денежки нашу гордость, не только Гагаузии, но и Молдову, нашу теплицу. И сейчас он построил туда фабрику свою собственную и выступает и говорит, что он сделал рабочие места. А это его брат, кажись. Я тогда не знаю, вот я точно не скажу, если это он. Если не это он, я глубоко извиняюсь. Да, но много, вот братьев. это, что сделано, очень плохо. Значит, мы сейчас привозим этот петрушку и укроп с Турции, который стоит, мы пенсионеры не имеем возможности ее купить, и все зелень турецкая. А когда была своя теплица, мы имели круглый год овощи и зелени, ее уничтожили. Вот это очень обидно, что много кандидатов, которые там те, которые все вот это приватизировали, а сейчас они говорят о том, что они откроют рабочие места. Ну и о кандидате я хочу сказать о Дудогла. Мы, кажется, там позже остановимся на нем, или можно сейчас? Ну, если вы пожелаете. Но я вам хочу еще сказать о кандидате в Лахирине. Вы знаете, человек, который предал тех людей, которые его с руки ее кормили. Ее же взяли туда, она, какой у нее опыт работы? У нее, я к ней ничего не имею, но у нее никакой опыта работы нету по промышленности, по транспорту, по сельскому хозяйству, по народному образованию, по здравоохранению. У нее нету ничего. Если она думает, что вся команда будет работать, то это она зря думает. Она должна знать для того, чтобы эту команду, от этой команды требовать. Во-первых. Во-вторых, она, когда была в парламенте, хочу сказать, что не очень так активно выступала и поддерживала Гагаузию. Почему же они русский язык не дали государственный, когда были в власти, и она там могла голосовать? И обещали? Да, а как же обещали, и ничего не сделали. И самое главное, вы знаете, мне очень не нравится, не только мне, всем не нравится ее поведение насчет России. Я вам скажу, все знают, что в Гагаузии русский дух и Русью пахнет. Это, мне кажется, Пушкин писал, если я не ошибаюсь, но я не помню. Это правильно. Но, вы знаете, много для нас сделала и Турция. Мы должны быть благодарны и турецкому народу, и турецкому правительству, которые водичку нам дали, которые мы ее не имели, получали по графику. И самое главное, что она сейчас думает, если она думает о том, что она поднимет авторитет как Башкан, что она там бывает у Нарышкина, у председателя Российской Федерации, председателя парламента, что она бывает у Матвиенко, председатель Высшей палаты депутатов Российской Федерации. Нет. И эти люди, они не говорят от всего парламента, они говорят о себе лично. И давайте так откровенно говоря, чтобы попасть к ним не так можно, как вам сказать, скоро. И я уверена, что там нечестно вот это знакомство. Мне обидно за Матвиенко, мне обидно за Нарышкина, мне обидно за Путина, что наши идут и так перед нашими глазами их так унижают. Ведь, чтобы попасть к ней, я уверена, что там была какая-то мохнатая рука, которой там стоили денежки, чтобы через попасть к Матвиенко. Через, чтобы попасть к Путину. Через, чтобы попасть к Нарышкину.
И это что? Ну что они? Мы должны понять, что Россия сейчас не та. Что Россия только поднялась с коленей, а у них столько заботы. Забота Крым, Севастополь, Украина. Да. Давайте мы их оставим в покое. Да, мы за Россию, да, мы любим Россию. Россия любит у нас. Но мы должны в своем доме, под крышей дома своего мы должны делать порядок. А потом идти в гости. Вот у Дудогла. К Дудоглу на всех праздниках приезжают из России, приезжают очень представительные, авторитетные люди. Он их приглашает сюда. Посмотрите за народ, посмотрите, какие мы гостеприимные, как мы вас любим, Россия, все. Турция, как мы вас любим. На день города они приезжают, на какие-то торжественные праздники приезжают. А эти туда едут. Руку подал Путину, Додон, все вперед. Ни за Додона люди голосовали, добрые люди. Они голосовали за Путина, но они ошиблись. Что Путин хотел просто поддержать наш народ, но не Додона, который золотой голос стоил ему, когда он избрал президента Молдовы, который мы его не знаем, он жив или здоров, дай Бог ему здоровья, но мы о нем ничего не знаем. О ком вы хотите сказать? О президенте? О президента Молдовы. Тимофтий, кажется, его фамилия. Тимофтий. Ну вот Тимофтий, он был у нас, никогда не был. Он Россию не любит до предела. Ему Румынию матушку дай. Тогда, простите, пожалуйста, как так Додон своей рукой взял это бюллетень и голосовал за президента, который не любит Россию. И тут же этой рукой подает руку Путину и просит у него, как говорится, благословение на выиграть, чтобы на выборах. Разве это, скажите, скромно? Разве это что получается? Обман людей, что ли? Конечно. И понимаете, с чем самое главное? Что они не то что обманывают нас, они нас считают за глупыми. Я не хочу уже сказать за дураками, они считают нас за глупыми. Ну вот как, посмотрите, этот концерт с этой, как ее, Влах, обнимает этого артиста, как его, Газманова, и говорит, мой друг. Он ее друг, как я космонавтка. Потому что как он может другу? Она-то его, может быть, по телевизору смотрела, а он-то не знал, кто это такая Влах. Там из Москвы ее там, которые ее опекают, заплатили, и он приехал сюда. Так или не так? Скажите. Я не верю. И это не... И мне даже было за нее стыдно, когда она обнималась и говорила, это мой друг. Скажите, вот вы говорили, что считают нас глупыми. Вот люди сами это осознают? Вот люди как в народе, же? как это воспринимают? Люди воспринимают, как вам сказать, я же вам еще раз сказала, Россия любит. И видели, Путин подал руку, вот Россия нам поможет, наши дети там работают, надеются, наши дети там люди учатся, да, лучше примут продукцию. Давайте откровенно говоря, какую продукцию мы раньше возили в Россию? Ржавую цистерну, полную с крепленкой, водитель идет на Россию, каждый углу милиционер останавливает, выцеживает эту крепленку, а водитель вынужден, там должно быть столько литров, едет по трассе, где видит колодец, останавливается, доливает в эту цистерну и потом матушку Россию. Это в советское время так было? Да, да. И после советское время было, и после было советское время. Грузит самосвал яблоки с лопатами, матушка Россия. Сейчас не та Россия, люди добрые. Сейчас Россия не та. Путин поднял Россию с коленей. Я считаю так. Не стыдно падать в колени, а стыдно не подниматься. И вот Путин поднял Россию. И Россия сейчас хочет к себе тоже уважения. Так же, Ольга Харалампьевна? Привезите продукцию хорошую, качественную, и мы вас будем покупать. Не нужна Путина рука, люди добрые. Не нужно Матвиенко вам, не нужен вам Нарышкин. Везите хорошую продукцию Молдова и Гагаузия. И вас поблагодарят Россия. Ольга Харлампьевна, вы как считаете, согласны? Конечно, полностью согласна, потому что некоторые
своими поступками не очень корректно поступают, и остается тогда плохой имидж о нас. Получается, что мы двуличны. Да. Действительно, как он мог, зная, что его голос, это золотой голос был у Додона. Если бы он проголосовал против президента нынешнего Да. Молдовы, он бы не прошел. Не хватал один голос. И он, зная это, он ведь умный и хитрый политик, сделал то, чего не должен был сделать, недопустимо. А перед избирателями он чистый ангел. А наши кандидаты? Наши кандидаты... Что вы о них можете сказать? Ну, что сказать? Я большинство из них тоже не знаю. Я прочитала небольшую программу Загарбалы. Это человек, по-видимому, порядочный, но он еще молодой, он только начинает. Он не такой сильный хозяйственник, и взять на себя ответственность за всю Гагаузию, мне кажется, не по плечу будет. Может, он справляется со своей фирмой, и я верю, что он написал правду в своей автобиографии, что он и меценатством занимается, помогает людям, что человек он порядочный, но мы его не знаем. И хотелось бы сказать, сколько можно выбирать. Камрад — такой большой город. Неужели в нашем городе нет достойного человека, не было, вернее, что мы избрали своего Камрадского, который бы не только за Камрад, но и за всю Гагаузию, но и уделял бы внимание Камраду. Я здесь родилась, я здесь выросла, постарела, видела очень многих председателей сельсовета. Сначала Камрад селом был. Видела председателей города, горсовета, потом примаров. И скажу вам откровенно, только на одном человеке я могу подписаться и просить, чтобы он стал нашим башканом. Вы так уж, я понимаю, определились, да? Определилась. И даже не скрываете? Нет, не скрываю. Я сужу по делам. Я не люблю голословные утверждения. Я за эти годы, я Николая Харлампьевича вообще не знала, хотя он и учился в 6-й школе, где я работала, но я его не знала. Я попозже туда пришла работать. И когда он стал примаром, в газете была напечатана его биография, и прочитав, что он у себя дома создал полный пансион для спорт-интерната, меня это поразило, что он взял на полное обеспечение, бесплатное, 30 детей. И кормить. Сделать такое, да? Это Сава Морозов в России мог при царизме позволить, богатый. И этот человек был большой души. И это мог позволить Толстой, когда открыл бесплатную школу для учащихся того местечка в Ясной Поляне, где он жил. Вот эти великие люди. И то, что Николай Харлампьевич сделал такое большое дело, я уверена, что там не все мальчики были ангелами, по-видимому, беспризорные, по-видимому, те, кто не ходил в школу, потому что родители в это время ездили за границу работать. Возможности не было, действительно. И он взял на полное обеспечение бесплатно кормить, одевать, обучать и дал им путевку в жизнь. И они сейчас, когда стали и мастерами спорта, и ездят не только на наши республиканские соревнования, но на европейские, на международные, и завоевывают высочайшие места. Вот, кстати, недавно Иван Петров недели 3 назад приехал с Румынии. Там был международный чемпионат по борьбе, по боксу вернее, и он занял 1 место, привез золотую медаль. Он как бы внештатный посол нашей Гагаузии маленькой. Ведь такая маленькая Гагаузия. И средства маленькие на то, чтобы обучать, чтобы столько уделять внимание спорту. Тем не менее, он прославил Гагаузию. Вот это очень ценно. И артисты, и певцы,
И спортсмены, они делают гораздо больше, чем даже те послы. Посол ездит, он общается на верхушке, а этот человек выступил, там присутствовало много людей, запомнили, стали спрашивать, откуда, по-видимому, он приехал. И вот таким образом этот человек сделал очень много для Гагаузии, Николай Харлампиевич. Это было первое дело, за которое я просто была приятно удивлена. Немного найдутся у нас в Камраде, да и нет таких, мне кажется, нет. Я за всю свою жизнь, а у меня долгая уже жизнь, не видела, чтобы кто-то взял к себе на воспитание. В таком случае скажите мне, вот будущего Башкана, какими качествами вы можете охарактеризовать? Каким он должен быть? Башкан Гагаузии. Я вам скажу, я так вижу, что Башкан Гагаузии должен быть мостом между Гагаузией и Кишиневом. То есть отношения должны строиться. Да. И среди Кишинева Москвой. И это может делать только Харлампий Николаевич. Только он, Додогло это может делать. И самое главное, я скажу. Почему это так важно вот в наше время, в такое вот тяжелое время? Что происходит у нас? Вы понимаете, вот давайте, мы живем. Если мы не будем с всеми соседями жить в дружбе, нас никто не будет ненавидеть. Или мы будем только с одним соседом. Нам надо жить дружно и с Россией, и с Турцией, а Молдова это наша родина. Гагаузия это земля, где мы родились, где мы все, но наша родина Молдова, и мы обязательно должны найти общий язык с Молдовой, потому что мы не сможем одни быть. Даже вот я еще раз говорю, я имею соседей. Вот когда ты с соседем, конечно, это совсем другое, когда ты дружно живешь. И именно Додогло, я считаю, может быть мостом среди Камрата Кишинева и из Кишинева России. В Турции мост у нас хороший. Тоже он имеет там хороших друзей, которые нас уважают. И еще одно вам скажу. Знаете, если я поставлю всех вот этих кандидатов в один ряд, я вам скажу, чтобы до кого дойдет до ушей и выйдет, а кто остановится в душе, это только у Додогло. Это так, я считаю. Слезы женщины, которая оставляет свою семью и едет за границей. Я считаю, отчаянной молодежи, которая не может ехать учиться, потому что не имеет средства. Плач младенца, который рождается в холодных помещениях. И очень нищая сейчас жизнь у наших пожилых людей. И вот это все, кто сможет услышать душой, это только Додогло Николай Харлампиевич, я считаю. И я считаю, что он, если наши мужчины, я считаю вообще гагаузы очень красивые мужчины, я считаю их джигитами нашими. Если они соберут свою семью под крышем дома своего, свою жену, своих детей, своих матерей, своих бабушек, дедушек, и счастливо будут жить, и им поможет в этом Додогло Николай Харлампиевич. Я так считаю. Вот давайте посмотрим. 25 лет. Вот эти, которые сейчас, там есть 11 человек. Что они сделали для Гагаузии? Ничего. А он молодой. И он понял, что не может человек жить, не зная свое прошлое. Он не может строить свое будущее, пока он не построит, пока он не увидит свое прошлое. Откуда он начал работу? С кладбища, которые там и овцы паслись, и там была свалка. Он самое святое место дал нам понять. Помните своих предков для того, чтобы о вас помнили ваши дети и внуки. И душой радуйся.
Давайте говорить, какой чистый сейчас наш город. И не так пятачок, как раньше было около дома правительства и около примарии. Весь город начинаешь заходить из кукурузного завода, едешь и видишь эту чистоту, этот порядок. Какая, вы знаете, батюшки уже стали из Чемишли, из других Чадорлунги, из Вулканешти на нашего церкви имеют большие претензии. Идут все тут венчаться. А почему идут? Потому что идут фотографироваться в парке около нашего, как ее? Раньше там фотографировались с невестой. Нет, о чем вы говорите? Там же такая грязь была. И все вот сначала возмущались, его винили, что он как музейную редкость. Парк наш, который там сухие вот эти были деревья, и вороны, простите, нельзя было пройти, потом вся белая от вот этих ворон и все. Сейчас там дети играются, родители сидят, молодые фотографируются около фонтана. Кто сделал? Он. Такой молодой. Вы знаете, мне так его жаль, я вижу, он седой. Я как будто считаю, что вот эту седину и я помогла, чтобы он заимел. Почему? При нашем молчаливом несогласии делается беспорядок. Вот сейчас многие видят, что на него идет большие нападки. Вы думаете, вот когда те выборы была авария, это было случайно, и я уверена, что это не было случайно. И сейчас он получает много угрозы. А при нашем молчаливом несогласии мы молчим. Многие есть, которые не согласны были с первого дня с Формузалом, и сейчас не согласны, но молчат. А это плохо. Мы должны ему помочь, потому что в данное время, я вам скажу, Дудоглу находится в избе, в которой пожар весь горит, и ему нужны огнетушители, мы должны быть этими. Есть такие помочь еще, ему. как вы, у нас в городе, которые говорят, так почему же не приходите? Почему же не говорите? Нас никто не приглашает, если вы знали, сколько мы... Но вы же сегодня сами пришли? Мы пришли сами, потому что мы уже... нельзя выдержать. Нельзя выдержать. Мы хотели выступить в 5-й школе, была встреча с Дудоглу. Не смогли, потому что он срочно должен был идти. В Доме культуры тоже. Вы знаете что? Дудоглу все время говорит, никого не трогайте, никого не критикуйте, ничего. Он хочет, чтобы это все мирно было. А мы уже, Ольга Харалампьевна, я знаю ее очень учительница, очень любящие ее дети, и большим авторитетом в городе пользуется. Знаю ее супруга, ее сестра врач, невестка врач, который лечит людей. Я сказала, Ольга Харалампьевна, давайте мы будем искать выход, давайте мы пойдем и скажем свое слово, потому что, видите, кругом мы не можем выступить, поэтому пришли. Большое вам спасибо и просим прощения, что вы нас выслушиваете. Может быть, мне 84-й год пошел. И, может быть, это последняя моя встреча с моими любимыми жителями Гагаузии. Вы знаете, я воспитывалась в детском доме и всю жизнь тянулась, чтобы приехать на родину. Я тут одна, у меня никого нету. И вот Ольга Харалампьевна, мой друг. И скажу вам, что мне еще вот чего обидно. Вот привозят они артистов, большие деньги платят и за границу. София, Тару, там другие. Люди добрые. Марина Вапим Артемовна была зав. Отделом культуры и при Советском Союзе поехала на сельхозвыставку в Москву с нашей Дюзова. То там их фотографировали и показывали все республики Советского Союза. Какая красивая, как вам коллектив какой красивый, и как они красиво выступили, значит, это очень хороший народ. А мы действительно хороший народ. Гагаузяне, как вам сказать, очень работящие, очень гостеприимные. Наши мужчины джигиты. И поэтому обидно, что нас ставят на колени. И ставят на колени наши же, если бы это были другие приезжие. Вот это меня обидно. И вот это заставило прийти к вам и высказать свою душу, что давайте мы соберемся под крышем дома своего все. Давайте мы 22 марта
пойдем на выборы и будем голосовать за самого достойного сына. Давайте мы покажем, что мы его любим так, как он нас, за Дудоглу Николая Харламповича. И еще хочу сказать, я считаю, что Бог нам дал на 22 числа испытание. Не Бог нас наказывает. Вот многие говорят, ой, Бог нас наказал, дали нам фумузалы, вот мы сами себе наказываем. И я вам скажу, испытание нам дал Бог 22 марта. Если мы не используемся вот этим испытанием, и не выиграем, и не проголосуем за Дудоглу, мы сами себе накажем. И накажем на очень много лет вперед. Потому что 4 года, если не будет Дудогла, мы пойдем очень быстро назад. Ольга Харлампьевна, вы как видите будущего Башкана? Ну, я знаю, что Николай Харлампьевич – это не тот молодой человек, который был 10-11 лет назад. Он вырос на несколько голов. Он стал прекрасным хозяйственником, хорошим дипломатом, гибким, умным. У него везде связи, как Мария Ивановна сказала, и в Турции, и с Россией, и с Украиной, и с Приднестровьем. Везде налаживает связи. Очень много городов побратимов, которые... Вот нечего греха таить, Гагаузия наша бедна. Дал Господь Бог дождь летом, будет урожай, будут люди иметь. А так, когда вот как в прошлом году неурожайные годы пошли, и никаких предприятий, то, что раньше были, заводы, фабрики, и можно было за счет этих налогов позволить себе строительство и домов, и дорог, и всего. Сейчас этого нет. Казна нашего города очень мала. Но какие там предприятия? В основном частники, которые нечего греха таить. Тяжелая жизнь была за эти 20 лет, да? Да. Нечего греха таить. Не всегда они свои доходы показывают полностью, чтобы платить налоги. И вот наш бюджет Камрата очень мал. И я удивляюсь, как он сумел за эти годы, несмотря на то, что такое, казалось бы, безвыходное положение, вовремя стали выдавать зарплаты учителям, работникам детских садов, работникам культуры, что сейчас нет того, что было в 90-х годах. Я помню, по полгода не получали зарплату, по году не получали пенсии. Это прекратилось. Я помню, какая была вода страшная. Мы пили сероводородную воду, и дети наши. И у всех зубы были желтые. И приходилось малых детей везти к врачам и лечить их зубчики. Сейчас хорошая вода. Благодаря Николаю Харлампьевичу, что он сумел наладить связи и с Турцией, и получить такие гранты. И благодаря тому, что он имеет очень хорошую связь и с правительством Молдовы, вы посмотрите, какие гранты и проекты он внедрил за эти 3-4 года, что позволило и создать тот же самый парк, и перекрыть крыши не только одной школы. У нас 6 школ, у нас 6 садиков. Сделал шатровые крыши, а это очень дорогостоящее дело. Поменял все окна, двери, приобрел компьютеры, оборудование, мебель для школ, для детских садиков. Смотрите, сколько площадок спортивных. Это настоящий хозяин, который всей душой болеет. Он любит свой народ, любит свой город. Он также будет любить всю Гагаузию, если он будет во главе всей Гагаузии, если станет Башканом. Это человек неравнодушный, это самое главное. Он все воспринимает сразу же. И потом вот на таком примере я вам скажу, что некоторые руководители, когда идешь с какой-нибудь просьбой, лично я не хожу для себя абсолютно, но когда 23 февраля лет 5 назад я пошла к семье ветеранов, фронтовиков Немирюк, я с дочерью их вместе работала, и она уехала в Сибирь, и остались 2 старика, которым
почти 90 лет, полуслепые, больные, которые не могли пойти и оплатить за услуги, и им обрезали воду. Я пришла, и когда увидела, что у них и холодно, и в таком положении они живут страшном, вы знаете, я была потрясена. Я пошла после этого к Николаю Харлампьевичу и говорю: вы знаете, возьмите на учет ветеранов, их не так много и осталось, особенно те, кто нуждается в этой помощи. Есть ветераны войны типа Свириденко, он на ногах, он ходит, дай Бог ему долгое здравие, чтобы он мог сам себя обслуживать. Но есть люди, которые были и ранены, и потеряли здоровье, они нас защитили. И почему они в старости оказались в таких страшных условиях? Он тут же среагировал, он не отложил в долгий ящик, пригласил секретаря, дал задание проверить, а потом устроил их в дом престарелых. А какой дом престарелых у нас? Прекрасный, прекрасный, благодаря ему, потому что это здание было, это бывшая терапия. Моя сестра была завтерапией, я там часто бывала и знала, что здание, ну не ахти какое хорошее. Да, аварийное было, ну некрасивое и снаружи, и снутри. А ведь сделали лялечку, как говорят, замечательно. Было бы желание, да, значит, было бы сделать желание. можно даже в таких конечно, тяжелых конечно, условиях. все вот можно. Я хотела спросить, вот 20 лет, как у нас есть автономия, выборов было предостаточно, кандидатов было предостаточно. Вы представляете себе, если бы все они вот выполняли вот такие обещания? Да мы бы жили, как бы мы жили сейчас? Мы бы жили сейчас хорошо. Я бы не сказала бы, что мы жили бы при коммунизме, как думали в советское время, но при социализме мы бы жили. К Николаю Харлампьевичу подойдешь, если что попросишь для себя, я не прошу, а если за кого-то, он сразу же реагирует. А был если такой есть случай. возможность, решаем. Да, если нет возможности сразу, он говорит: Ольга Харлампьевна, передайте, что я не смогу сейчас, но через неделю, через 2 вы подойдете, и мы этот вопрос решим. Он коммуникабелен, он держится очень просто с людьми. И потом он достаточно внутренне интеллигентный, он не старается обидеть, сказать что-то плохое. Даже когда человек не прав, он может как-то более мягко к этому подойти. Вот, наверное, таким и должен быть руководитель. Не Ваш таким, будущий, да? Да, естественно. И что я хотела еще сказать. Вот был такой случай с моим мужем. Он был инженером по технадзору на строительстве университета. Это какие годы? Это 95-е и 97-е годы. Ну и потом он заболел и на больничном пробыл где-то 2 недели, а зарплату не выдавали очень долго. И когда пошел спросить, ну почему за 7 месяцев он не получил зарплату? Как не получили? Вы получили. Куда-то эта зарплата делась. Кто-то получил, да? Естественно, кто-то сделал непорядочно, поступил, да. Ну и, конечно, муж ездил, оплачивало Министерство просвещения. Муж поехал в министерство, сколько раз звонил, все. Никакой помощи. В 2009-м, когда уже баллотировались в очередной раз в президенты у Молдовы, приехала и Влах Ирина Федоровна, она была как бы представитель от партии коммунистов к нам. Я обрадовалась, мне сказали, что она депутат парламента. Я подошла и дала ей заявление мужа, чтобы она разобралась и помогла получить. Муж болен, мне надо его лечить, а средств нет. Вы знаете, она не ответила ни через неделю, ни через месяц, ни через год. И только в этом году, перед этими выборами, к 23 февраля, 3 дня подряд, извините, пожалуйста. Да, ничего. 3 дня подряд прислала поздравительные открытки моему мужу с днем с Новым годом? Нет. С Днем защитника Родины. Да. С Днем защитника Родины. А мой муж 5 лет тому назад умер. Я не уверена, что он получил эти поздравления. Одному Богу это ведомо.
только он знает, получил мой муж на том свете или не получил. Вот о чем можно сказать человек безразличный. Ей не нужны мы совершенно, просто наши голоса нужны. И потому я обращаюсь ко всем избирателям. Прежде чем проголосуете, продумайте хорошенько. Вот многие говорят, мы не хотим за Николая Харлампьевича, вот он не дал мне денег, я просила. Ну а сколько вы просили? Я просила там несколько тысяч. Но подумайте, было ли в бюджете, были эти деньги? Мог он вам помочь? Да, он мне дал однажды 600 рублей, а второй раз 400, а вот соседке дал 1600. Я говорю, за все надо благодарить. За все благодарить. И потом говорю, вы меня извините, вы сидите, торгуете, у вас корова есть, вы молочные продаете, вы продаете овощи, зелень. Есть чем жить, да? Да, есть чем жить. А есть люди, которые действительно нуждаются, их можно видеть в церкви, когда дают запоминания мертвых, они не просят, они глазами просят. И как не дать такому человеку, понимаете? Вот надо понимать, что тот человек, который тебе помог однажды, он всегда тебе придет на помощь. Только ты будь разумный. Но нет той возможности, чтобы всем давать тысячами. Абсолютно. Таких бедных у нас очень много. Но я скажу, что вот Николай Харлампьевич первый ведь создал такое, при Марии сделал отдел соцобеспечения. Да. Там соцработники есть, которые приходят на дом к инвалидам, да, труда, и к ветеранам, немощным, которые не могут пойти, допустим, оплатить услуги или купить продукты. Они приходят и помогают. Потом ежемесячно люди получают по буханке хлеба. Это тоже помощь, это тоже денежки, они с неба не падают. Это надо суметь экономить, не ложить в свой собственный карман, как делали другие. И делают. А заботиться о людях. Вот с ним можно о многом говорить. Он тебя и выслушает, и поможет. И самое главное, чтобы да, даже то, что он может по-хорошему пообещать, и потом выполнить и сделать. А как много сделано. Вот почему я пришла. Просто обидно, когда люди говорят, а для чего нам этот парк? Ну, тебе он не нужен, допустим, тебе нужны только деньги. Ты смотришь, ты работник рынка, и ты только на эти деньги молишься. Больше у тебя другого света в глазах нет. Но ведь здесь живут и дети твои, и внуки. У них другой менталитет, у молодежи совсем молодежь другая сейчас, более грамотная, более умная. И не видеть то, что сделано, а сделано очень много сделано. Вот потому. И в заключение я бы хотела попросить вас, чтобы вы обратились к нашим телезрителям, таким же избирателям, как вы. Ваши заключительные слова, или если есть здесь что-то добавить. Я хочу всем мы, милым, добрым, гагаузскому народу помнить, что доброе имя – это большой капитал. И мы с вами должны свое доброе имя сохранить. И поэтому 22 марта выйти на выборы и дать свой голос за Дудоглу Николая Харлампьевича. И ваше заключение? Я тоже призываю всех избирателей и Камрата, и Камратского района, и Чедерлунги, и Вулканешт. Не наступайте на те грабли, на которые раньше наступали. Умейте анализировать, видеть то, что сделано. И у вас в районах много будет сделано. Николай Харлампьевич постарается. Это не просто пустые слова, не просто пустые. У нас много сделано. И здание хирургии отремонтировано. И китайцы приезжали, отниму еще немножечко времени, если можно. Китайцы приезжали с предложениями. Разрешите им построить здесь мастерские по изготовлению одежды и обуви. И по низким ценам продавать. Потому что знаю, что наш народ не богатый. Это мягко говоря. Да.
Николай Харлампьевич сказал: вы меня извините, но я не могу этого вам позволить только по одной причине, потому что не то, что меня не поймут камрадчане, но вы отнимете кусок хлеба у работников рынка, у тех работников, которые сейчас часто кричат: не нужен нам Николай Харлампьевич, мы его знаем, он наш камрадский. Да, он наш камрадский, но вы его плохо знаете. Вы его знали, когда он был ребенком, когда он был подростком, может быть, но вы не знали его вот сейчас, насколько он стал умным, мудрым, хорошим политиком и, самое главное, замечательным хозяйственником. Не просто вот таким хозяйственником, как вот одна женщина сказала, что он типа завсклада. Нет, это не завсклад, нет. Нет, он везде охватил абсолютно все отрасли нашего хозяйства, и школы, и больницы, и улицы освещены. И когда у нас бывали перебои с водой страшные, и отключение света, электричества, и когда у нас много чего было неполадков, что он во все абсолютно вмешивался, везде он старался уладить, все сделать. И чтобы не быть голословной, к нам приезжают не... Он ездил в Москву, Николай Харлампьевич. У него со всеми хорошие отношения, в том числе и с министром молодежи. Наша молодежь обучается в России. Наша молодежь тренируется на лучших стадионах России, ездит, выступая, завоевывает хорошие места. И что еще хотела сказать? Ага. Они приезжают к нам. Вот приехал на 4-й съезд не единой Гагаузии, а за единство Гагаузии. Да, приехал Хамерики. Ени Гагаузия. Да, Ени Гагаузия, да. Приехал Хамерики. Он является советником президента России Путина. Как вы думаете, после того, как он уехал, он ничего не сказал, что он слышал, что он видел здесь? Как люди настроены, как принимали хорошо, и как люди выражали уважение Николаю Харлампьевичу, благодарили за ту работу, что он на протяжении 11 лет делал. Аслаханов приезжал, советник тоже приезжал, тоже поехал. К нам приезжают, понимаете, да, что Николай Харлампьевич в 4-й строчке напротив его фамилии наша эмблема «Черная лошадь». И прошу всех голосовать за него. Спасибо. Что хотели Я хочу стоя сказать своим гагаузам, все, кто проживает в нашей автономии, стоя хочу признаться вам в любви, обнимаю вас и люблю вас, и прошу, чтобы 22 марта все мы с вами показали свою мудрость и отдали свои голоса за Дудоблу Николая Харлампьевича. Спасибо вам. И низкий вам материнский поклон. Я благодарю вас за участие в нашей программе. Для телезрителей я хочу напомнить, что сегодня мы провели дискуссию в программе «Точка зрения» с Марией Ивановной Кузнецовой, член Совета ветеранов войны и труда Камрадского района, и Заярная Ольга Харлампьевна, член старейшин города Камрад. Еще раз вас благодарю за участие в нашей программе, за интересную дискуссию, за интересные рассказы, которые вы нам рассказали. И сегодняшнюю программу провела Елизавета Ротарь. Я с вами прощаюсь. Оставайтесь с нами на канале АТВ.